А и что-то? Вот София тут гуляет. Не падать. Спортсменка. Для ребяток тут уже маленьких, да, София? Но все равно еще нравится походить, вспомнить детство. Иду, иду. Я же успокойся. Погоди, серьезно? Смотри. Молодец. Выполнено на 5. София, помаши ручкой бабушке. Давай. Держу. Не страшно? Да. Ой, держись. Бабушка, помогай. Все, все, давай, убери давай. Карман. София. Она специально себя крутит. Нет, она так крутится. Да? Да. Она, видишь, вон наверху крутится. А. Успевает камеру. Мосик, я тут. София, греби к нам. София! Где это? Я пойду. Течение пойду. Несет. Течение несет. Мама, я хотел. Ну вот видишь, еще время. Еще надо, чтобы две лодочки собрали. Единичка скоро закончится. И четверочка скоро закончится. Вперед крути, вперед. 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 О. А теперь вперед крути. Что-то все поджимаю. Да. София, крути вперед. Мальчик, а ты назад крути. Назад крути. Чтобы девочка вышла. Вот. София, вперед крути. Вперед. Вперед, стоп. Нет, это назад. Вперед. Не-не-не. Вот. Вот наоборот, вот так вот. Да. Да, да. Ну, девчоночка там носочки так промочит. Как на юге, да?
Так не греби ей. А можно вот эту весло взять, говорит? Вот это, возьмите, пожалуйста. А, пусть, но уже нет сил гребсти. Спасибо. Вот течение пусть само. Сегодня мы пришли на пикник. Вот у нас такое есть место красивое. Тут буквально в черте города. Красота такая. Шашлыки уже все поели. Дети чернику собирают. Красота. Там недавно на том берегу, где женщина ходит, жгли костер. Красота. Это наши знакомые. Шашлычки. А дети там сейчас их чернику собирают. У нас тут лес. Сейчас я их сниму. Поснимать хоть как они тут. Змей вроде нет. Мы тут все прошуршали. Проходили. Ну что, ребятки, много собрали? Много. Чернички. Почти. Только далеко не уходите. Хорошо? Я далеко иду. Не, не надо. Ты чего? Переела черники? А я уже чернику полюбила. Полюбила, да? Молодец. Для зрения хорошо. Вот, смотри. У нас кустики. Вот, смотри. Скажи. Покажи свои руки-то. Ого. Вкусно? Кисленькая. Ну, собирайте, собирайте. У нас лес, лес, лес. Речка. Красота. Да. Надо заводить Софию побольше. Туда. Ну да. Тут чтобы она лучше спала, надышала свежим воздухом и лучше засыпала, да, Ева? Я сегодня как свинья спала. Ну, не как свинья. А ты как корова. Как зайка.